шеф. Эй, сегодня будем готовить домашние вкуснейшие клёцки. Поставьте лайк. Если смотрите по телевизору, поставьте лайк телевизору. А также вкуснейшие креветки в манговом соусе. О, сейчас будет какая царская закуска. И на десерт вы только послушайте и представьте себе Аляску. Они все там, все тут. Вы тут? Да, они там. Готовим как шеф. Смотри по воскресеньям в 10:30 на ТНТ International.